Вот отсюда выплывает такой тоже вопрос у меня. Вот Академия Антологии. Предусмотрена ли у тебя в Академии вот вторая часть, да, насколько вот, да, человек увидел, он усомнился mm -hmm. в том, что, да, действительно, скорее всего, тут что-то не так, я где-то заблуждался, я, я тут не прав, что мне делать дальше? Безумовно, mm -hmm. другая часть есть первая. Для mm -hmm. того, чтобы что-то Я пропоную запит... запитую людину, ставлю питання, а що ти можеш набути? Uh -huh. Чи відомо тобі те, чого тобі не вистачає? Бо тому що якщо ти позбутися, буде пустота те, що ти кажеш. Uh -huh. Тому що е, в житті людини немає нічого зайвого, немає енергії. Є низькочастотна програма, є звичка, тобі вона не подобається. Ти не можеш її викинути, тому що це твоя часть. No. І для того, вона має бути друге першим, для того, щоб це відбуло трансформацію, перейшло в якість позитивну. Спочатку, uh -huh. що тобі треба бути, позитивного, uh -huh. і тоді відбудеться перетікання uh -huh. негативне, позитивне. Uh -huh. Інакше я не веду людину. Согласна, услышала. То есть, э, в любом случае, открываешь э, сразу, ты помогаешь человеку открыть сразу то, что у него там уже заложено, то, в чем его потенциал. Mm -hmm. И с этой позиции он может тогда разобраться с тем, что ему не нужно. Ну, уже да. из этого состояния, из этого ресурса. Классно. Да, отлично. Прекрасно. И это не по-людски. По по да, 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 безусловно. Я, да, да. По-людськи це боротьба, так? з ким? З тобою. А якщо ти сутність, і ти вибрав ці програми правдами-неправдами, не по своїй волі, тобі нав'язані те, що тобі було сказано, mm -hmm. добрими людьми і так далі. І багато-багато. Якщо ти сутність, значить ти вправі передивитися і знайти свободу волі. Да. Так, відкрити свою волю. Свою волю. Да. І по добрій волі почати передивлятися. І тому що буває позитивна якість, людина не готова да. її прийняти, і, і інакше, бо інакше, як ти кажеш, много років нажито і кров'ю, обман або лінь. А тут будь чесним і справедливим. Угу. Ого. Да. Це край трудні речі. Тобто, що таке іменно е, сутність бутія? Що ти сам перед тонкопланова структура і використовуєш фізичне тіло. Да. А як ти ним користуєшся? І для кого і для чого? І ти ли ним користуєшся? Іли хтось Ага. Розуміє? Вот, что вот. когда вот какой такой для меня, например, четкий критерий того, ты этим пользуешься телом, да, или не ты, если у тебя здоровье в порядке, если у тебя радость есть, если у тебя деньги есть, если у тебя все в достатке, если у тебя все в порядке, есть любовь и так далее, ну, скорее всего, да, ты управляешь своим телом, своим компьютером. Но если у тебя твои опоры жизненные, их нету, или они все время обламываются, да, и ты проваливаешься, то точно не ты управляешь своим телом, потому что ты однозначно знаешь, куда тебе надо, как туда прийти и что для этого нужно сделать. Ну, так я начал оформлять или описывать mm -hmm. уже именно цей напрямок Академии. Это непростая речь. Да, согласна. И, как ты, говоришь, понести людям, нет, люди не ценные синей, и. Нет. и нет. Безусловно, да, донести, да, это что-то такое тоже из прошлого как бы, ага. получилось, да. Я вот тоже сейчас в своих вот этих процессах внутренних, да, вот в этом отрезке времени, пересмотрела, то есть у меня внутреннее трансформировалось. Отношение как к себе, как к методу, которым я работаю, как вообще к самому, самим процессам, которые связаны с развитием. Да? И я вижу настолько ценно и важно на самом деле работать с теми людьми, которые реально ну, хотя бы хотят жить, хотя бы хотят в чем-то разобраться, хотя бы к чему-то стремятся. Потому что большинство, когда я, знаешь, как сейчас делаю, ну, как пришло, так, так и делаю, как говорится. Mm -hmm. Вот звонит человек, там, записывается на, в работу, хочет идти, помощь нужна. Говорю, а чего ты хочешь? Первый вопрос задаю. Чего ты хочешь? Uh -huh. Какой результат получить? Человек отвечает, у меня щитовидка, лишний вес, там-там-там, боли перечислен. Говорю, я не этот вопрос задавала. Чего ты хочешь uh -huh. от меня? Чего и что, что я? Чего ты хочешь? Ну, бумс, ну, чтобы этого не было, ну, окей, okay, хорошо. Что ты готова, спрашиваю, для этого сделать? Насколько ты хочешь от этого избавиться? Если, пусть неважно, не знаешь, ты не понимаешь, это нормально на данный момент времени, что ты там не понимаешь, что ты хочешь. Что ты готова для этого сделать? И следующий вопрос, вопрос на вопрос звучит. Это вопрос финансовый. Говорю, нет, не финансовый вопрос прямой, буквальный. Вот, что ты готова сделать для того, чтобы вот это, ну, вот это, от этого избавиться, не то, что это, от этого избавиться. Да. Человек говорит: ну, наверное, со мной все сложно, я вообще не понимаю, о чем ты. Я говорю, окей. Когда захочешь жить, приходи поработаем, я тебе помогу. Раньше я брала всех подряд. Всех, uh -huh. кто просит помощи, я брала всех. Я вижу сейчас, сколько я тратила ресурса, времени, энергии uh -huh. на это все. Это все... Да, кто-то там через длительное время все-таки, да, все-таки приходил, все-таки просыпался, все-таки это происходило. Но я понимаю сейчас, что я за это время могла реально там добрым десяткам, а то и доброй сотни людей уже полностью изменить свою жизнь, я просто тянула за уши тех, кто вот то, о чем ты говоришь. Вот сейчас это настолько пересмотрена мною позиция вообще фундаментально. И у меня открылось сколько энергии, сколько ресурса для этого. И глубинные источники, и знания, и все, все прочее. То есть и вот эти все потоки и так дальше. То есть мне много лет понадобилось для того, чтобы мне это, блин, дошло. Поэтому, у каждого свой путь, как говорится. Но да. абсолютно тебя поддерживаю. Это не для всех. Жизнь, она не для всех. В Сто процентов. Слово «всех» я не використовую, Я використовую слово «многих». <связываю> многих. Согласна, да, потому что «всех» ну, – да, это не… «Всех» – это такая абстрактная, не а чё, вот да. не, «не для богатёх». Тому що багато хто бореться за виживання. Багато хто. А мала кількість намагається відчути смак життя, намагається. Хоча б хочуть жити. А те, що ти кажеш, багато хто бажає позбавитися болі, позбавитися. Як в лікарні питає лікар, ти чого хочеш? Не боліть. Ні, mm -hmm. чого ти хочеш? Да, да, да. Не а в этом и і смысл. Боль, она же учит. а збавитися невозможно, поки ти не вернеш себе? Так. І коли дійсно, коли ти почуєш у відповідь, що в мене рідко, коли траплялося, одна жінка, казала там гаразд з чоловіком, вона каже, а що мені потрібно розкрити в собі, щоб він до мене так ставився? Да. Дві жінки за весь досвід казали, а що я неправильно роблю. Mm -hmm. О, оце воно, оце плата. От, yeah, от, nice. Не фінанси за послугу, yeah, а плата yeah. це означає те, що ти почуєш, застосовувати в житті. І ще плата. плата, і я ще віжу от эту плату в тому, щоб. От як чим ти заплатиш? Да? Своей mm -hmm. борьбой за выживание, там, своими эго, там, своими страхами, своей прошлой жизнью старой, да, своей привычкой какой-то. Вот это твоя плата, то есть насколько ты готов этим пожертвовать, да, mm -hmm. заплатить этим, чтобы на новом месте что-то новое произошло. И вот, к сожалению, да, многие не готовы на такую жертву большую, огромную. Да. Mm -hmm. вот. И поэтому ты каешь, отказываешь таким, которые не могут найти конкретно ответ. Ну, я им не отказываю, ну, как бы, мне, mm -hmm. мне так слышится, я э, спонукаю их до того, чтобы там внутри что-то у них зашевелилось. Хотя бы ага. через возмущение, через, там, не знаю, злость, через, не знаю, хоть что-то зашевелилось живое, mm -hmm. чтобы человек там почувствовал, ну, что там внутри у него происходит. Mm -hmm. Но опять же, извините, это не отказ, а не видказ, отказ, а это пошук сприяння, а именно сприяння, чтобы людина нашла ценность. Да, потому что и результата не будет такого, ну, результата ага. не будет, она не вернет себе жизнь, человек этот не вернет себе жизнь, когда у него нет истинного намерения это сделать. Поэтому можно там хоть и год и два и с ними работать и так дальше, да. но он вряд ли куда-то продвинется, если он mm -hmm. не согласен пожертвовать чем-то вот своим прошлым. Добре, тогда что? Если людина говорит, хочу хочет цены это не наш клей, не и не ми. Дальше. Здесь, Может, тоже я бы не был... Смотри, здесь тоже я бы не да. была так категорична, потому что в любом да. случае вот эта встреча первая, которую я провожу, я исследую я исследую. Да. я со всех сторон и так, и так, и так, и наизнанку выворачиваю. Если я уже вижу, что не за что там зацепиться, жизни нет и не предвидится, да, я человеку честно говорю: вот смотри, у тебя вот это, вот это, вот это. Нужно взять вот это, вот это, вот это, получится вот это, вот это, вот это. Вот Когда будешь готов, пожалуйста, потому что ну, нет смысла с этим работать. Uh -huh. Поэтому я бы не сказала, что так это как вот все. Нет, может быть, сейчас, ну, это так у меня на данном этапе, да, mm. когда, может быть, это и более качественная категория, и она может быть более корректная, вот такой жесткий отбор делать. Да? да, да, нет, нет, следующий, следующий, следующий. Возможно, моя деятельность будет более эффективной, я не знаю. Возможно, я там большим людям смогу помочь, там, вернуть жизнь, там, или еще что-то, да. Щоб вони почувствовали на самом деле, чим то, то, вони являються, на що вони способны, как это них посмотрять. Ну, пока на даний момент так. Тому що, чому я це ставлю Ну, хай навіть все равно грубо. Ми ж грубими грубим масками починаємо, <клес> <да>? а <клес> потім <клес> йдемо тоньше і <и> тоньше. <клес> Тому <клес> що навіть не пам'ятаю, може, вже казав, зачастую навіть недавно. Бувало таке, приходить клієнт, і є відчуття, чому Віта каже: От записується жіночка на сеанс. Я кажу: вона готова? Да, готова. Мені вдалося побачити, що готова прийти на сеанс в надії, що цей сеанс вирішить питання, і все, сеанс виходить, все, не вдалося. Волшебну таблетку все іще. Ну, всі іщуть. Не е. Сеанс ну, ніяк не вирішує. Сеанс, тільки е, появляються пунктири, варіанти, користуючись тим, що відкрилося, да. іти далі по житті. Тобто надія людини на сеанс. Да, они на себя. Я тоже проговариваю людям однозначно, особенно те, кто заходит в работу, действительно, не просто так пришел поинтересоваться, да. Я проговариваю и про ответственность, и про то, что им придется, вот я их пугаю, если честно, знаешь, это вот для этого эго выглядит как пугаю. У меня нет волшебных таблеток, я тебе да. ничего не сделаю, я тебя не влезу в да. тебя, там ничего тебе мозги тебе не прополощу, ничего такого. Я могу тебе открыть дверь, помочь увидеть там что-то, подсветить что-то, да, и, и так далее. Но ты идешь самостоятельно, решаешь самостоятельно ответственность за результат на тебе, да. выполняешь ты мои рекомендации или нет, от этого зависит твой результат. да. Идешь, ты действуешь, не действуешь это твой результат. И когда человек готов на это, соглашается, готов брать mm -hmm. ответственность. Пусть даже неважно, понимает он, о чем речь, или не понимает, но он готов, и он, и он в это идет. Вот это, да, человек, с которым ну, я, я беру, дополнительную uh -huh. работу. Мама, большинство раньше... надеется, очень да. часто, ты прав абсолютно. Просто что да. этот сеанс что-то такое сделает, где-то в чем-то таком, что что-то uh -huh. изменится и что-то там произойдет. Вита да. <coughs> раньше сказала, ты кажешь, что. Запитуєш людину. Людина згодна на все, що угодно, тільки щоб стало легше. Вона підписується зараз під що угодно, але вона не розуміє, про що ти її запитуєш, що з нею буде? Вона зараз згоджується, а, а потім? Ну... Для меня вот э, это разные вещи, вот это то, о чем ты говоришь, да? Когда mm -hmm. я чувствую действительно, что человек согласен на все, чтобы сделать что-то, это совсем одно, ну другое состояние. А когда mm -hmm. ладно, давай там, давай, давай, давай. Это же нет, это не про то, да. я чувствую, это мне, ну, меня этим не купишь. <laughs> мне не нужно это. То есть мне нужна внутренняя, искренняя, честная готовность на это. Понятно, человек не понимает. Понятно, он не знает, что его ждет, куда и так дальше. Но он готов трудиться. Он берет уже на этом первом этапе, первоначальном, да, ответственность на себя за то, что да, я понимаю, что мне придется что-то делать. Я с этим согласен. еще слово по приготовности більш глибоку можливість. Тому що я готовий — це одно, угу. а я можу. Ну, согласна, да, це більш глибоко. От цієї же категорії, як будто би, да, готовність, але більш глибоко. Да, да. а, а що я можу? Бо я готовий і хочу, угу. а я готовий і а я могу. Угу. Отут от от навіть під час розмови можна почути. Yeah. І тому за минувший час в мене клієнтів все менше і менше. І колись мені один казав, мов, не спіши, mm -hmm. тебе готують до чогось більш важливого. Mm -hmm. Я Я то и не спешу, но и еще раз питание... Спешить? Абсолютно я согласна с тем, что спешить точно никуда не стоит. Так да. Как, ну, вопрос времени, это ну, отдельный вопрос. Вот и все идет по, по плану, так сказать. Вот. Угу. Но вот то, что нужно действия все-таки не исключать и а проявлять, это прям вот это длинное затишье такое. Вот то, что, на мой взгляд, с тобой произошло, да, когда энергия накопилась. И ей нужно было материализовываться, да, вот это уже такой фактор, который, ну, уже куда там выведет тебя, так сказать, или уже в разрушение можно пойти с этим, или mm. действительно найти конструктивное решение для этого, но без действия физически проявленного, ну, не так, во всяком случае, на сейчас это слышится и видится, вот то, о чем мы вначале говорили про развитие, да, да и жизни без этого нету собственной. Mm -hmm. Если нету действий физической проявленной реальности, вот та сущность внутри, она не использует это тело, она не проявляется, она не реализуется, она не познает и себя в этом теле, в этом пространстве, в этом опыте и так далее. Это, возможно, на мой взгляд, только через физические действия. Вот почему так важно материальное. Mm -hmm. И оно тоже должно соответствовать. Я сейчас пришла к тому, что я вот буквально даже совсем недавно у меня было такое поверхностное понимание того, что отношение к деньгам, там, да, понимая вот этого баланса духовного, материального и так далее. И сейчас настолько пересмотрела я это все, и качество жизни, я не про внешнее даже говорю сейчас, а даже про внутреннее. То есть такое ощущение, все стало на свои места внутри меня. Все, там порядок какой-то навелся. И все теперь четенько, потому что когда хаос внутри меня, он хаос отображается снаружи, безусловно, и в делах, и во всем. Когда хаос снаружи, он автоматически влияет на внутреннее состояние, mm. поэтому упорядочение пространства внутреннего и внешнего – это очень огромное значение имеет. Но именно баланс между духовным и материальным, то есть я, я вот что называется осознала, да, то есть уже там и первый фактор был, и второй был, и уже получается как осознание э, того, что… Э, твоя материальная сторона физически проявленная, да, это и здоровье, и достаток, и все, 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 это показатель твоего уровня духовности, собственно говоря. И mm -hmm. это, если мы говорим про неотых, добродеев, uh -huh. то, то вот это вот, ну, одно, одно из таких качеств, одна из таких качественных категорий, которая, опять-таки, через действие только воплощается, достигается.